положили маму в больницу, я еду в Киев, может кто-то осудит, скажет, ой, мама в больнице, он поехал, ну, во-первых, у меня уже было решено, что я еду, забронировано Все, конечно, можно было все отменить, но вчера положили в больницу, Что вам сказать? 6 человек в палате. Палаты, конечно же, нету отдельно. 6 человек в палате, женщины полуголые, в возрасте. Ну что я буду там делать? Ну, шо? Все, что надо, врачи знают, что делать. А что я буду за руки водить? Что и колоть, что и капать? Рассказал все, что есть, все, что было дома. Медицинского забрал, показал. Ацетон высокий у нее, как-то там мочи что ли. Короче, такое. Температура 37,5 была. Коронавирус отрицательный. Сделали тест сразу кардиограмма, и инфаркта ничего нету. Мы вот. сказали, что скорее всего интоксикация от этого сахар померила. На скорой помощи врач померила 17 день ничего не ела, она рвала и привезли ее значит туда, она и там рвала и там рвала да, уже на приемном покое я вчера 20 минут первого уже ехал домой комендантское время ее оформили. И она такая, знаете, как не И ты не могу, ногу на тачку поставить не могу. Мочу, то взяли анализы. Ничего такого мочи страшного нету. Ацетон, вот только запах ацетона. И врач скорой помощи сказала, что только вошла запах ацетона. Будут там, что ну что я буду там сидеть? Если что-то случится, 5 часов я из Киева не пришел. Скажут, мама умирает, и что делать? Ну что делать? Умирать и сидеть под, под дверью. -то. Сидеть на ее кровати с бабками. Я вчера говорю, девочки, постелите, я говорю, бабы сидят полуголые. Мы в 12 ночи заселяемся. в палате, люди сидят, лежат, спят и мама. А, что, где тут туалет? Где... Переживаю, конечно, но что сделаю. Мое присутствие не поможет. Если врачи не смогут помочь, то что я Куда я Лучших врачей, что ли? Человек, если ну, продлишь ты жизнь на месяц, что? Хочешь жить, как говорится, за жизнь. Я свою ложить не хочу. А и так, за эти годы постарел на 20 лет, а не 5. Поэтому я уехал. Принял решение, что я уезжаю. Я в 3 часа лег спать, в 5 утра сюда не уехал. сейчас не выехал. 6, я уже бог знает Вот такие новости. Тоже вчера по больнице этой крутился. О, боже. Не знал, как из нее выехать. Это ночь. Вы, ребята, выключили свет. Ты едешь по городу. И не пойдешь. Не поймешь, где ты находишься, в чем в городе, чем за городом, чем, чем в темноте, в кормешной темноте, ребята. Вчера есть, в ТикТоке сидела, сидела, ну, думаю, дай позвоню, Солидная девочка Алиной была. Там. уже 10 было, звоню Зина, там меряем температуру, температура, и давление нормальное, скорой померили 125 на 70, и скорая приехала, женщина померила, говорит, у вас хорошее говорит, давление, вы, наверное, электрически мерили, я говорю, да. 40 чем-то показал электрический. Она вот эти. Говорит, что сахар 17. Вот. Температура говорит, если будет 38, я уколю, колю температура, если было 37,5. Шо, и рвота. Интоксикация говорит от диабета сказал, что наверное, какие-то диеты. Ну, это разве какие-то диеты? У него? Тут эту, тут эту, эту картошку. Какие-то диеты не так просто. в то войти на 3 недели. А выйти за раз. А я сказал. Все, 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 что, что было, что чем болела, чем не болела, какие-то предки принимали, все записали, все, показали. Конечно, была поддельная палата, была бы лучше, не потому что там она царица небесная. А потому что ну, комфортно и ей и людям не мешало бы так, потому что тяжело. Как красивая Украина. Еду, ребята, как красивая Украина. Что Украина красивая. Не верится, что где-то война, ребята. Не верится, что где-то бесконечные прилеты, ракеты, обстрелы, рады. Не верится, что такое возможно. Я решил и я поехал есть еще шо более там видно на... есть еще мне 5 часов раз два я там. кстати обновил свои данные в резерве плюс то кому интересно может быть там мужчина и жена мужчина и женя женам мужчин своих обновил данные скачал резерв плюс и обновил данные и все у меня обновилось написали что это военный ансамбль оркестр второй стиль Пустика покормит Зина. Марина переживает, когда Вина Зина покормит. Надо Зине сказать, чтобы она приходила, кондиционер включала утром, и вечером выключала. Чтобы Пусик был в прохладе. Чтобы, чтобы ему не жарко было. Потому что там жарище несусветное. черный небольшой. Если, наверное, не взяла, ты с Зиной скоординируйся, забери телефон, ее зарядку, там найди, посмотри, какая зарядка, и отвези в больницу, если что. Не пораньше поедем. Я оралась. И срывался голос, и все. безалаберно. Пошел до врача. Надо зарядку делать. Ноги не держат, идет. Эбанчу, ничу. Диабет, эбанчу, ничу. Не бачу, ничего. И не бачу, ничего. И это не держало, вот тебе сахар. И на сосуды, и на всю 6 часов Продукты портятся в холодильнике Жарище Просто жесть Поехал до нее Приехал Света На 11 выключили И в 3 включили светы. я а то забрал сумку за полчаса

Резерв плюс я зарегистрировался, там я указал, ну там через Приватбанк ты заходишь в Приватбанк, устанавливаешь там, скачиваешь Резерв плюс, и там надо там типа начать, там. И, вот, ты начинаешь там как-то через Приватбанк, подтвердить это все, я подтвердил, ну а потом типа начнем, там это ваша фамилия как-то так чтобы было. А, номер телефона ваш сведите. И электронную почту можно пропустить. Я пропустил. И подтвердите. И там сразу пришел, что вы обновили данные. Сейчас нам придет ответ. И сразу ответ. Все, и там есть QR-код. Типа вы обновили данные. Полная, есть полная информация, разворачивается. фамилия, имя, отчество, прописка. Э, твое военный билет, когда перекомиссия и написано, что я типа звание солдат, что в военное время частично это опять же на придаты. Ну то, что у меня было, то оно обновилось. Поняли? То есть, что нема там ты грош, как у людей там есть еще что-то там. Оно обновилось и написано только единственное, что новое написано, что я увидел. Я вам сейчас прочитаю. Марина, ну ты ну, нафига? Я еду, но ну, нафига ты едешь? Вот, ну, еду, хочу еду. Нафига. Покататься, переменить обстановку. И в больницах с матерью сидеть, а Ой, на Да, Надя. Ну я положили вчера в больницу, я не знаю. Нет, я уехал. где ты побудешь? Хай, она в больнице. Ну, хай она пока в больнице, хай в А что там, что сказали? Та да ничего не сказали, положили, то положили. Ну, в больнице, в больнице будет она не вылежит, а, да. Ну, понятное дело, что у нее что-то есть, что у нее что-то Ну, я уже, конечно. Конечно, что-то есть. Доброе утро. Категорія обліку військовозобов'язаний ансамбль і театрів артист для оркестру другої категории. Номер в реестре, оберег тут есть. ТЦК ДСБ Мора Все это наш ТЦК. Ну вот все, что, все, что. телефон номер есть. Дата уточнення данных 22.03. 2018. Вчера. А что сегодня 23? А, это да, не уточнял. Вот, ну, ребята, ладно, включу навигатор, да. Потеряюсь. В общем, мама в больнице. Я говорю, ешь, дают. И это самое. А этот инсулин колет, потом таблетки. И если все нормально, будет перейдем на таблетки. Гвинулла тоже говорила, что хорошо, когда немножко инсулин покурят, как бы отдыхает вот, от таблеток все этот организм. Немножко инсулин, как клетка отдыхает. Как... Ну, как-то так объяснялось. Очки, кстати, очень классные, ребята. На солнце даже вот солнце в глаза попадает, не режет. Как, Ой, вообще очки. Прям, прям хорошо вот на солнце. Поняли? То есть стекла хорошие какие-то. Все, ребята, такая, такая информация.